Как только он родился, он уже умел ходить, но он ходил по воздуху. Мало того, он может использовать телепортацию, чтобы помочь своей матери сходить за покупками. После того, как он повзрослеет, его сила станет еще сильнее, и он сможет полностью использовать свою силу, чтобы жить счастливой жизнью. Но он чувствует, что жизнь слишком скучна, потому что ему все дается слишком легко. Он только что вернулся домой и обнаружил, что его отец сидит у двери, потому что забыл свои ключи. Он просто помахал пальцем, и дверь открылась. Раньше семья Сики была очень счастливой, но в последнее время его родители постоянно ссорятся. Даже во время еды мать кладет рис в ботинки отца. Всякий раз, когда она сердится, она швыряет стол ему в лицо. После того, как Сики воспользовался своей сверхспособностью читать мысли, он узнает, что его родители все еще очень любят друг друга. Он использовал телепатию, чтобы соединить мысли этих двоих, помогая чувствам его родителей вернуться к тому состоянию, когда они были влюблены. С детства Сики всегда приходилось скрывать свою сверхспособность, чтобы избежать неприятностей, и он находит это очень неприятным, когда мысли других людей находятся в его голове, постоянно думая об этом. Однако он не мог читать мысли Ненду, потому что его разум никогда ни о чем не думал. В классе есть ученик по имени Кайду, который всегда утверждает, что он супергерой. Но на самом деле он Чунибу, который проявляет бредовое поведение, в частности думает, что обладает особыми способностями, которых нет ни у кого другого. Всякий раз, когда друзья смеялись над Кайду, он прятался в туалете и плакал в одиночестве. Сики решает помочь своему другу. В классе внезапно появилась змея, и Кайду подрался с ней. Прямо на глазах у всех в змею внезапно ударила молния. Оказалось, что человеком, который управлял змеей и выпустил молнию, был Сейки. Кайдзю думал, что он сам победил змею, поэтому его иллюзия силы усилилась. В классе Сейки есть очень уверенная в себе королева красоты по имени Какоми. Какоми всегда сияет, поэтому многие парни хотят с ней пофлиртовать. Когда он увидел Сейки, идущего по улице, Какоми подбежал к нему, чтобы привлечь его внимание. Но Сейки не хочет обращать на нее внимание, потому что он знает мысли Какоми. Какоми постоянно следует за Сейки, пытаясь привлечь его внимание. Саки должна использовать магию телепортации, чтобы сбежать от Какоми. Когда она не могла видеть Сейки, Какоми почувствовала легкое волнение, поэтому она подумала, что влюблена в Сейки. Больше всего Сейки ненавидит гимнастику, потому что он всегда пытается контролировать свою силу. Хэроу примерный президент класса, и он всегда переусердствует. Иногда люди думают, что он гиперактивен, но каким-то образом ученики в классе очень привязались к нему. Сегодня ученики разделятся на две команды, чтобы поиграть в вышибалы. Сики сдержался и бросил мяч с очень слабой силой. Хароу критикует его за то, что он недооценил этот матч. Однако члены команды Саки вскоре выбыли из игры. На поле остались только он и Хароу, так что Саки решил играть серьезно, иначе его бы все возненавидели. Саки вложил совсем немного силы в этот бросок, который отбросил двух соперников. Хароу также использовал всю свою силу, чтобы вышвырнуть всех своих противников с поля. Но на самом деле Сейки усилил его, потому что не хотел привлекать к себе слишком много внимания. Сейки все еще не сбежал из Какоми, но у него есть еще одна проблема. Одноклассница по имени Шио влюблена в Саки. Даже на уроках она рисовала только Саки. Шио как раз собиралась притвориться, что столкнулась с Саки, когда он проходил мимо, чтобы подружиться с ним. Но Саки легко увернулась от нее. Шио притворилась, что уронила носовой платок перед Саки, но Саки быстро сунула платок обратно в карман. После урока Чио дождалась Саки, чтобы пойти с ним под зонт. Но он ударил кулаком по воздуху, и темные тучи рассеялись. Чио очень расстроена, потому что, похоже, ей не суждено стать Саки. В этот момент внезапно появился красивый парень и прикрыл ее своим зонтиком. Чио сразу же влюбляется в него, а потом забывает о Саки. После того, как они помирились, отец и мать Саки всегда были привязаны друг к другу. Поскольку они часто ссорились, они жили в разных комнатах. Но теперь они хотели попросить Сики объединить две комнаты в одну. Сики просто щелкнул пальцами и сломал стену между двумя комнатами. Но отец решил, что это уже чересчур, и велел Сики вернуть стену в первоначальное состояние. Сики увидел молодого человека, который показывал фокусы посреди улицы. Но он понял, что этот парень просто обманывал людей, а не использовал магию. Так что он немного продемонстрировал свои способности, позволив ему открыть глаза. Однако на следующий день Сики увидел, как молодой человек появился в магическом шоу по телевизору. На этот раз он будет показывать фокусы. Он залез в картонную коробку и позволил кому-то вонзить в нее свой меч. Сики беспокоился за жизнь волшебника, поэтому он телепортировался в коробку, чтобы спасти его. Но он выбрался наружу через секретный туннель. Сразу после этого наконечники мечей вонзились прямо в бочку. К счастью, это Сики, но если бы это был кто-то другой, он бы не смог выжить.
Как только начались летние каникулы, Ненду пригласил Саки пойти на пляж. Мама Саки очень обрадовалась, увидев, что у Саки тоже есть друзья. Прежде чем Саки смог отказаться, она тут же заставила его пойти с Нанду. Их сопровождал Кайду. Они случайно встретили Хароу, который работал спасателем на пляже. Сики не привык к шумной атмосфере на пляже, поэтому он нырнул в море, чтобы поспать. Группа Ванду играла, когда внезапно увидела тонущую девочку. Они все рисковали своими жизнями, чтобы прыгнуть в воду и спасти девочку, но Кайду не умел плавать, а Хароу только немного проплыл, как у него начались судороги. Нанду пришлось тащить их всех на берег в одиночку. Когда Сики увидел, что Нанду не может с ними справиться, он помог Нанду ходить по воде. Сики и Кайдо внезапно увидели, как Нанду покупает кому-то торт. Они подумали, что он только что нашел себе любовницу. Но оказалось, что он купил торт, чтобы посетить могилу своего покойного отца. Сики заметил, что лицо отца Нанду было очень похоже на его собственное. Сики получил письмо от человека, который знает, что Саки был экстрасенсом. Саки собирался использовать свою сверхспособность, чтобы найти отправителя, но не ожидал, что молодой человек, отправивший письмо, уже добрался до его дома. Отправителем письма был молодой человек по имени Рита, обладающий способностью видеть призраков. Именно призраки сказали ему, что Саки обладает сверхспособностями, поэтому он быстро побежал сюда, чтобы попросить Саки принять его в ученики. Но когда Саки узнал, что он хочет научиться сверхспособностям, чтобы шпионить за девушками, он немедленно прогнал его. На следующий день Рита перевелась в школу, которая находится рядом с классом Саки. Саки пригрозил Рите, что будет держать свои сверхспособности в секрете, если он не хочет, чтобы его выгнали из этого мира. Рита гадала своим одноклассникам, чтобы узнать, кто их души-хранители. Но этот парень следит только за девочками. Что касается мальчиков, то они ему безразличны. Рита видела душу хранителя Хароу, знаменитого теннисиста. Кайдо пребывал в иллюзии, что душа его хранителя должна быть демоном, но он не ожидал, что душа его хранителя окажется щенком. Каким бы уродливым ни был Нанду, в душе хранителя не было необходимости. Хароу – человек, который всегда с энтузиазмом относится к работе всего класса. Он попросил Сики помочь ему подготовить кое-какое снаряжение для предстоящего общешкольного спортивного праздника. Но в разгар работы у него закончились дрова, и ему пришлось сбегать, чтобы купить еще. Пока Сики был один, он с легкостью закончил мастерить набор своих инструментов для сидения с электроприводом. Но когда все было готово, они поняли, что до спортивного фестиваля осталось еще больше месяца. После того, как у Чио появился новый любовник, она на некоторое время забыла о Саки. Но в последнее время ее отношения с любовником ухудшились, потому что у ее парня очень необычный способ питания и куча других вредных привычек. Так что она снова начала обращать внимание на Саки. Саки не хотел, чтобы Чио беспокоила его, поэтому он планировал помирить их обоих. Он использовал свою сверхспособность, чтобы помочь молодому человеку восстановить свои позиции в глазах Чио. Однако, войдя в ресторан, молодой человек продемонстрировал свою неуклюжую манеру есть. Так что Чио не выдержала и ушла. Он был настолько груб, что даже Сики не смог помочь. Наконец-то настал день школьного спортивного фестиваля. Не желая привлекать к себе слишком много внимания, Сики намеренно бежал медленнее остальных. Какоми была представительницей их класса в трехматчевом забеге, но она использовала свою красоту, чтобы соблазнить своего бегуна. Поэтому он был так взволнован, что нес ее на руках до финиша. Потом До увидел, что у Сики на голове две странные антенны, и он снял их, чтобы посмотреть. Но он не ожидал, что Сики сразу упадет в обморок. Тем временем космическая станция НАСА внезапно обнаруживает странный источник энергии. Они объявили, что Земля вот-вот столкнется с Великой революцией. После того, как все снова надели антенну на голову Сики, он быстро пришел в себя. Оказалось, что антенна была управляющим устройством, позволяющим Сики управлять своей сверхспособностью. Без нее он потерял бы контроль и уничтожил мир. Во время перетягивания каната Сики случайно порвал обычную веревку. Он собирался соединить два куска веревки вместе, но случайно оттащил команду противника в сторону. Хароу внезапно разволновался и сказал, что если они проиграют, то всей команде придется побрить головы. Их последним соревнованием была эстафета. Когда настала очередь Сики, он побежал со скоростью молнии, потому что не хотел, чтобы ему обрили голову. Но ближе к финишной черте он случайно споткнулся, из-за чего их класс проиграл. На следующий день Сики и всем мальчикам пришлось побрить головы, как и было обещано. Все в школе только и говорили, что о знаменитой предсказательнице судьбы, которая недавно появилась. Кайдо считает, что людям глупо верить в подобные суеверия. Но после школы он надел маску, чтобы пойти к гадалке. Саки использовал невидимую магию, чтобы следовать за ним. Как только она увидела Кайдо, гадалка сразу же узнала в нем Чунабео. Она обманом заставила его купить ожерелье на удачу за 30 йен. Но почему-то этот идиот все еще верит и покупает это ожерелье. Вскоре после этого Саки пришлось использовать свои сверхспособности, чтобы заставить ее вернуть деньги Кайду. Когда он собирался идти домой, Саки встретил Нанду. Какоми тоже случайно проходила мимо них. Увидев красоту Какоми, Нанду и Кайду превратились в разных людей. Какоми думает, что любой поступил бы так же перед такой красавицей, как она. Однако она все равно чувствовала себя очень раздраженной, потому что Сики всегда был холоден и игнорировал ее. Нанду пригласил всех в магазин рамен,
который порекомендовал друг его друга. Этот магазин выглядел как заброшенный дом, что заставило Какоми немного встревожиться. Но она все равно согласилась поесть, потому что не хотела, чтобы люди считали ее высокомерной. Какоми запаниковала, когда увидела, что владелец ресторана одет очень грязно. Рамен, который он подавал, был похож на корм для животных. Странно есть все это без рвоты. Помимо своих удивительных способностей, Сайки также может видеть будущее, и он уже несколько раз использовал эту способность, чтобы спасти Землю. Сегодня утром Сайки увидел взрыв на заправочной станции рядом со своим домом. Причина была в том, что девочка споткнулась о камень, который попал в водителя грузовика. После потери сознания водитель случайно нажал на педаль газа, в результате чего грузовик врезался в автозаправочную станцию. Сики предсказал всю последовательность событий с помощью своих пророческих способностей. Ему нужно было только убрать камень с пути девочки, чтобы предотвратить несчастный случай. Сики возвращался домой из школы, когда внезапно увидел кошку, застрявшую в стене. Он использует телепатические способности, чтобы поговорить с ней. Однако эта кошка очень высокомерна, потому что считает кошек доминирующими животными в мире, потому что люди всегда заботятся о них как о королях. Чтобы сделать ее менее высокомерной, Саки заставил ее умолять, чтобы он мог помочь. Вскоре кошке пришлось понизить голос, чтобы умолять Саки. Саки нужна была всего одна рука, чтобы поднять дом и спасти кошку. Каждый год на Рождество Саки обычно остается дома, чтобы расслабиться и побыть в одиночестве. Но в этом году Нанду неожиданно приехал, чтобы провести Рождество со своей семьей. В тот вечер за ужином Нанду рассказывает родителям Саки, что его отец скончался, когда он был совсем маленьким. Так вот, отец Саки притворился Санта-Клаусом, чтобы подарить ему подарки и утешить его. Неожиданно для себя Ненду не понял, что это был отец Саки. Семья Саки вместе отправилась в храм рядом с их домом, чтобы помолиться об удаче в новом году. Саки случайно встретил своих друзей, которые тоже приходили сюда помолиться об удаче. Родители Саки были глубоко тронуты, узнав, что у Саки так много друзей. Когда он увидел мисс Какоми, отец Саки подумал, что она любовница его сына. Отец с радостью пригласил всех друзей Саки домой, чтобы отведать хот-дог. К большому разочарованию Саки, он просто хотел спокойно встретить Новый год. Сегодня день Святого Валентина, поэтому девочки подарили мальчикам шоколад. Хароу получил много шоколадных конфет, потому что он часто помогает девочкам. Но на самом деле девочки используют этого парня только для того, чтобы делать глупости. Кайду был удивлен, увидев подарок. Он подумал, что это подарок Какоми, и побежал в безлюдное место, чтобы открыть его. Но неожиданно оказалось, что это подарок от Нанду, чтобы подразнить его. Однако внезапно появившаяся девочка подарила Кайду подарок, от чего Нанду стало очень грустно. Какоми также принесла шефу один подарочный пакет, чтобы передать его Саки. Но Какоми боялась, что Саки будут бить другие мальчики, поэтому она решила больше не дарить его. Когда она выбросила подарок в окно, Саки уже ждал внизу, чтобы забрать его. Во время каникул Саки приходилось прятаться дома, чтобы Нанду не пригласила ее куда-нибудь погулять. Но отец Нанду пришел в дом Саки, чтобы преследовать его. Отец Нанду продолжал преследовать Саки, даже когда тот телепортировался. Саки в гневе использовал энергетический шар, чтобы очистить его, но неожиданно он остался невредим после полученного удара. У Саки не было другого выбора, кроме как обратиться за помощью к Рите. Рита сказала, что только призраки могут прикасаться к призракам, поэтому Саки вырвался из своего тела и ударил отца Нанду. Во время похода в кино Саки случайно встретил Какоми. Она пошла не одна, а со своим братом. Ее брат – известный актер, который снялся в фильме, который смотрела Саки. Брат Какоми действительно любит свою сестру. Он идет в дом Саки, чтобы встретиться с ним, потому что думает, что Саки пытается флиртовать с Какоми. Он сказал, что такому отребью, как Саки, не стоит рассчитывать на то, что он доберется до его сестры. Он даже хотел жениться на Какоми после того, как она закончит колледж. Саки находила этого парня слишком надоедливым, поэтому он попросил Какоми привезти его домой. Как только она прибежала на место, она сказала, что на самом деле ненавидит своего брата, заставляя его страдать, не имея возможности говорить. Сегодня у класса Сики выпускной экзамен, и Сики вполне может получить хороший балл, копируя карточки или читая мысли других людей. Но поскольку он не хотел слишком выделяться, он намеренно допустил ошибки в некоторых ответах. Сики недоумевал, как такой идиот, как Нанду, мог дать такой точный ответ. Сики узнает, что отец Нанду помогает ему. Все были удивлены, когда Нанду получил довольно высокий балл в классе. Хотя у Саки все еще было достаточно баллов, чтобы пройти курс, когда он подумал, что у Нанду оценки выше, чем у него, Саки все равно был немного раздражен. Саки случайно встретил фокусника, сидящего на тротуаре. Саки узнает, что его коллегу по фильму только что сбил мотоцикл. Поэтому он попросил Саки выступить вместе с ним. Он также сказал, что его возлюбленная ушла от него, потому что он постоянно терпел неудачи в своей карьере. Поэтому Саки проявил немного великодушия и согласился помочь ему. Однако Саки был удивлен, узнав, что его возлюбленной была мать Нанду. Он выглядел таким красивым, но вкус у этого парня такой странный.
странной. Саки зашел в кафе рядом со школой, чтобы перекусить чем-нибудь холодным. Он случайно встретил своего одноклассника Чисата, который работает здесь неполный рабочий день. Чисата немного запаниковал, когда его поймал Сики, потому что правила школы не позволяют ученикам работать неполный рабочий день. Но ее дом слишком беден, поэтому ей приходится работать, чтобы прокормить свою семью. Поскольку Чисата никогда не ела холодных блюд, у нее потекли слюнки, когда она посмотрела на мороженое Сёйки. Столкнувшись с такой ситуацией, Сёйки не смог удержаться и предложил ей свое мороженое. Как раз в тот момент, когда Сёйки только что вышел из магазина, в комнату неожиданно вошла классная руководительница. Чисата был потрясен, увидев его здесь. Но учительница не только не отругала ее, но и похвалила за то, что она была очень прилежной. Класс Сайки собирается на пикник на остров. Все мальчики в классе хотели быть в одной группе с Какоми, но Какоми и Чио попросили, чтобы они были в одной группе с Сайки. На следующий день, как только они прибыли в аэропорт, все были очень взволнованы предстоящей поездкой. Но эта поездка была отменена из-за внезапного шторма. Так что люди быстро разочаровались, потому что школа устраивала пикник только раз в 3 года. Не имея другого выбора, Сики пришлось телепортироваться в шторм и заставить его исчезнуть. Так что экскурсия была организована снова. Как только Кайду сел в самолет, у него началась воздушная болезнь, а у одноклассника заболел живот. Так что самолету пришлось бы совершить экстренную посадку, чтобы спасти его. Но Сики тайно лечил его, потому что не хотел, чтобы поездка откладывалась. Сики внезапно предсказал, что этот самолет упадет в море. Сразу после этого весь самолет сильно тряхнуло, но главная проблема заключалась в том, что 2 старых пилота не умели летать. Поэтому Сики пришлось вылететь, чтобы доставить самолет прямо к месту пикника. По прибытии группа разделилась, чтобы осмотреть остров. Сейки и 2 друзей отправились в зоомагазин посмотреть на животных. Но на острове действует политика защиты животных, поэтому они могут наблюдать за ними только по телевизору. В ту ночь Сёйки спрятался ото всех, чтобы расслабиться, потому что утром он выпил слишком много. Какоми случайно увидела его спящим, что привело ее в замешательство, но ей вдруг стало любопытно, какие у Сейки антенны, и она взяла их с собой в море. Рита разбудила Сейки и сказала ему, что случилось что-то ужасное. Весь отель, все студенты и все это исчезло. Оказывается, из-за потери антенны Сики случайно сменил отель на пиратский корабль. Отель и студенты в настоящее время находятся на пляже. Вскоре после этого Сики вернул отель и пиратский корабль на их первоначальные места. Но Какоми нигде не было видно. Используя свой небесный глаз, Сейки нашел Какоми в лесу. Он телепортировался, чтобы спасти ее, прежде чем на нее напал медведь. Сёйки уже собирался все объяснить Какоми, но неожиданно она подумала, что это всего лишь сон. Поэтому она без колебаний начала флиртовать с Сейки. Не желая нарываться на неприятности, Сейки телепортировал Какоми обратно в отель и с помощью гипноза заставил ее заснуть. На следующий день школа организовала для учеников плавание. Мальчики увидели Какоми в купальнике, и это привело их в восторг. Но Сики по-прежнему сохраняла бесстрастное выражение лица, что крайне раздражало ее. Там были 2 головореза, которые флиртовали с Какоми и попросили ее пойти с ними на свидание. Шио пришел, чтобы прогнать их, но они решили, что Шио просто ревнует, потому что ни один парень не пригласил ее на свидание. Внезапно появился Кайдо и ударил их по лицу, чтобы защитить Шио. Но эти 2 головорезов не почувствовали никакой боли, потому что удар Кайдо был слабым. Сики использовал свои сверхспособности, чтобы заставить их почувствовать боль. После того, как Кайдо спас их, Чио влюбился в него. В последний день пикника все отправились на прогулку по торговому району. Сики пришел сюда, потому что хотел зайти в магазин мороженого, где продают всего 5 чашек мороженого в день. Так что ему пришлось найти способ отделиться от группы. Он пытался избежать всех неприятностей на дороге, потому что боялся, что все 5 стаканчиков мороженого будут распроданы. Но он случайно столкнулся с одноклассником, у которого часто болел живот. Саки телепортировал учителя, чтобы тот позаботился о нем. Только что сбежав от мальчика с болью в животе, Саки продолжил натыкаться на брата Какоми. Так что Саки пришлось прибегнуть к гипнозу, чтобы заставить его забыть о нем. Как только он пришел в кафе «Мороженое», Саки увидел, что его группа уже там. 5 из них съели все 5 специальных стаканчиков для мороженого, которые Саки хотел съесть. Но каждый вызвался поделиться с Саки небольшим кусочком. Новый ученик по имени Аарон только что перешел в класс Саки. Внешне он выглядит как ученый, но на самом деле он был правонарушителем с детского сада. Аарон решил, что после перевода из одной школы в другую он станет образцовым учеником, поэтому ему пришлось воздерживаться от того, чтобы бить других учеников. Как только он увидел хулиганское лицо Нанду, ему захотелось ударить его. Но после недолгого разговора Аарон понял, что он просто идиот. Аарон видит, как хулиган издевается над его одноклассником. Как раз в тот момент, когда Аарон пытался ослабить давление, он бросился преподавать хулигану урок.
Аарон только что вернулся в класс, когда к нему подошел Кайдо. Но Кайдо говорил только об играх и аниме, так что Эрин ничего не понял. Какоми тоже подошла поговорить с Эрином, заставив его покраснеть. Но ее цель – привлечь внимание мальчика. Вскоре после этого Эрин видит, что все в классе окружают Саки, и это заставляет его думать, что Саки самый сильный в этой школе. Хэроу обсуждает с каждым идеи о том, что класс будет делать на школьном фестивале. Класс предложил показать камни странной формы, которые они нашли на школьном дворе. Но герой возразил против этого глупого предложения. Чисато пришла в голову идея открыть киоск с барбекю, потому что она любила его есть. Эрин и Кайду предложили открыть дом с привидениями. Все оживленно обсуждали это, когда что-то внезапно влетело в класс. Оказалось, что Сики не увидел никаких результатов. Поэтому он притащил сюда метеорит, и они быстро решили показать этот метеорит. В день фестиваля Сики и двое его друзей отправились на экскурсию по школе. Они решили попробовать попасть в дом с привидениями, построенный другим классом. Но как только призраки увидели лицо Нанду, они тут же упали в обморок от страха. Родители Сайки вместе с матерью Нанду тоже отправились в школу, чтобы принять участие в фестивале. Сайки пошел в ванную, чтобы умыться. Но Нанду тоже последовал за ним и взял свои очки, чтобы примерить их ради забавы. Сразу после этого все тело Нанду внезапно превратилось в камень. Саки говорит, что любой, кто посмотрит ему в глаза, окаменеет. Вот почему Саки всегда носит очки, чтобы скрыть эту способность. У Саки нет способа вернуть Нанду в нормальное состояние, но эта способность исчезнет через день. Когда отец Саки узнал об этом, он пошел в ванную, чтобы дать Саки еще одну пару очков. Из-за своей неуклюжести он случайно разбил очки Нанду. Но, к счастью, Саки смог легко восстановить свое тело. Саки принес Нанду обратно в класс и использовал его в качестве статуи для выставки. Увидев, насколько реалистичной была статуя Нанду, учитель наградил класс Саки лучшим на этом фестивале. Какоми пригласила Саки на свидание на выходные. Несмотря на то, что Саки не хотел идти, он по какой-то причине согласился. Зная, что Саки любит сладости, Какоми приглашает его съесть торт. Но мальчики, которые постоянно ходили за ней по пятам, заставляли Саки чувствовать себя очень неуютно. Даже когда он хотел уйти, ему приходилось ждать, пока Какоми пожмет руку каждому из них. Они продолжали выбирать другое место для свидания. Саки намеренно выиграл у нее все игры, чтобы расстроить ее, потому что он не хотел, чтобы она продолжала флиртовать с ним. Они приезжают на вокзал, чтобы подготовиться к отъезду домой, где Саки случайно встречает брата Какоми. Когда он увидел, как Саки гуляет с Какоми, он сошел с ума. Саки затащил Какоми в комнату и использовал невидимую магию, чтобы спрятаться, из-за чего Какоми влюбилась в него еще больше. В это Рождество отец Саки продолжает притворяться Сантой, чтобы доставлять подарки. Но у него внезапно заболела спина, и Саки пришлось пойти вместо него. Саки хотел удивить детей, поэтому он проник в дом через дымоход. Но когда дети увидели его, они не осмелились принять подарки. Какоми отправила новогоднюю открытку Саки, но до сих пор не получила от него ответа. Видя ее в таком замешательстве, Саки не знал, отправлять ответ или нет. По дороге в школу Кайду случайно встречает Эрина. Он увидел, как группа головорезов помешала Эрину попросить денег. Но он был поражен, увидев, как Эрин победил этих головорезов. Кайду подозревал, что Эрин был настоящим гангстером. В глазах Кайду прямо сейчас Эрин выглядел очень устрашающе. Даже его бейсбольная стойка выглядит как у гангстера. По дороге домой из школы Кайду и Сики были остановлены группой головорезов. Увидев, что Сики дрожит, Кайдо снял печать, чтобы встретиться с ними лицом к лицу. Однако крутая сцена, которая только что произошла, была всего лишь плодом воображения Кайдо. Так что, вернувшись к реальности, он послушно отдал им свой бумажник. Внезапно появился Эрин и избил головорезов, чтобы спасти Кайдо. После того, как Аарон спас Кайдо, он больше не боялся его. Все были удивлены, увидев, что Нёндо работает неполный рабочий день в продуктовом магазине. Но он накосячил больше, чем мог вынести, так что боссу пришлось умолять его уйти из магазина. Когда все узнали, что Ненду зарабатывает деньги, чтобы купить подарок своей матери на день рождения, они были глубоко тронуты. Саки и двое ее друзей решили помочь ему. Кайду, Аарон и Ненду подали заявление о приеме на работу в продовольственный магазин. Саки использовал свою сверхспособность, чтобы превратить Ненду в красивого парня. Но даже изменив свою внешность, он все равно остается идиотом. Сегодня у класса Саки был тест на выносливость. Саки изо всех сил старался не торопиться со своими друзьями. Но они быстро выбились из сил и не могли продолжать бег. Саки пришлось дать им немного больше энергии. На данный момент Хара все еще пытается соревноваться с Нанду, но Нанду бежит только задом наперед, чтобы догнать Хара, поэтому Хара приходится отвлекать его, чтобы выиграть первый приз. Семья Саки вернулась в свой родной город, чтобы навестить бабушку с дедушкой. Обе бабушки и дедушки не знали, что Саки обладает сверхспособностями. Дедушка Саки вел себя так, словно ему было все равно. Но пока они разговаривали, он выбежал в соседнюю комнату, чтобы
чтобы подслушать. Саки знал, что дедушка только притворялся строгим. Даже характер его деда был немного детским. Он всегда хотел казаться очень строгим человеком, поэтому, хотя он очень сильно любит Саки, он этого не показывает. На следующий день все отправились в парк рядом с домом бабушки и дедушки, чтобы повеселиться. Но этот парк такой старый, что у колеса обозрения отвалились винты. Саки и его отец вместе катаются на американских горках. Но каботажное судно уже отъезжало, когда у отца внезапно слетел шлем. К счастью, Сики крепко держал его, чтобы он не упал с американских горок. Хотя колесо обозрения немного тряслось, дедушка все равно хотел подняться туда и посидеть с Сики. Но когда они сели на него, то не знали, что сказать друг другу. Внезапно коробка упала с железного столба, отчего дедушка запаниковал. Но он все равно старался изо всех сил защитить Сики. Сики быстро использовал свои способности, чтобы прикрепить коробку к железному столбу. Наконец-то время, проведенное с бабушкой и дедушкой, закончилось. Дедушка отвез семью на вокзал, чтобы вернуться в город. Но в их машине внезапно кончился бензин, и они больше не могли ехать. Оказывается, дедушка тайком слил весь бензин из машины, чтобы Саки не играл с ним. Однако Саки предвидел это, поэтому приготовил в багажнике бензобак. Они только проехали немного дальше, как дорогу перекрыл оползень. Саки больше не хотел скрывать свои сверхспособности от бабушки и дедушки. К их удивлению, он убрал все камни с дороги. Бабушка с дедушкой не смогли сохранить хладнокровие, когда узнали, что их внук экстрасенс. Но что беспокоит дедушку, так это то, что его истинное «я» было открыто Сики в первую очередь. Рита сейчас очень популярна среди девочек в школе. Он попросил некоторых призраков, которые были знамениты при жизни, произвести впечатление на девочек. Сики беспокоился, что Рита может сделать что-то плохое с девочками, поэтому он переоделся девушкой, чтобы шпионить за ним. Но Рита внезапно перестала контролировать свое тело. Он начал дико болтать, что напугало девочек. Сейки рассказал, что в последнее время Рита слишком часто позволяла призракам проникать в свое тело. Сейки выгнал призраков из тела Риты. В последние дни Сейки часто переодевался, чтобы присоединиться к женскому клубу. Но было ясно, что они не могут принять такого извращенца, как он, поэтому он попросил Сейки создать с ним новый клуб. Рита основала духовный клуб, специализирующийся на изучении истории о привидениях. Когда Рита вошла в клубную комнату, он запаниковал, увидев привидение. Но она была всего лишь обычной студенткой, которая пришла сюда, чтобы подать заявление о вступлении в клуб. Вскоре после этого Кайдо тоже попросил разрешения вступить в их клуб. И Чио тоже захотела присоединиться, потому что хотела быть с Кайдо. Однако Риту интересует только создание гарема, поэтому он не хочет принимать Кайдо в клуб. Поскольку Кайдо не был принят, Шио тоже не хотел вступать в клуб. Рита вынуждена принять их всех в клуб. Сики шел по улице, когда бейсбольный мяч попал в его антенну. Из-за того, что антенна была сломана, он не мог контролировать свою энергию. Он намеревался использовать свою способность вернуться назад во времени, чтобы починить антенну, но она вернулась еще до того, как была собрана. Он был сбит с толку, когда случайно проломил стену в доме Нанду. Глаза нынешнего Саки могли видеть человека насквозь. Когда родители Саки узнали об этом, они отвезли его в Лондон, чтобы познакомить с братом. Они попросили его починить антенну Саки. Брат Саки – гений науки, так что Кюсук смог легко починить ее. Кюсук заставил своих родителей гордиться тем, что он был гением с детства. Но то, на что он способен, не идет ни в какое сравнение с Сики. В то время как Кюсук умел кататься на детском трехколесном велосипеде, Сики ездил на мотоцикле. Поэтому он часто вызывал Сики на дуэль, несмотря на то, что с треском проигрывал. Касук рассказывает Саки, что он привез в Лондон двух своих друзей, Нанду и Кайду. Он вызвал Сики на игру в прятки в этом городе. Саки принял его вызов и потащил двух своих друзей прятаться. Несмотря на то, что Саки обладает сверхспособностями, где бы он ни прятался, Кюсук все равно может его видеть. Группа Саки только что скрылась в торговом центре, когда Кюсук объявил, что они похитители детей. Так что все в торговом центре погнались за ними в туалет. Кюсук проследил за местонахождением Сики, но так и не смог поймать группу Сики. Оказалось, что Сики загипнотизировал людей в торговом центре, чтобы контролировать их. В то же самое время он и двое его друзей поднялись на другой этаж, но он все еще стоял в точном положении, указанном на навигационном устройстве Кюсука. Время играть в прятки закончилось, так что Кюсук признал свое поражение. Но он был вне себя от радости, проиграв Саки. Саки начинает свои летние каникулы с того, что отправляется с членами духовного клуба в Дом Риды. Дом Риды – это мрачный храм высоко в горах. Вечером группа пригласила друг друга поиграть в игру на храбрость. Они пройдут по этой лесной тропинке парами. После жеребьевки Рита пойдет с Чио. Чио случайно споткнулась и была поймана Ритой. После этого несчастного случая у них внезапно появились чувства друг к другу. Саки не мог поверить, что Чио может так легко менять любовников. Но когда на них напал дикий кабан, Рита проигнорировала Чио и убежала одна. Саки продолжает свой отпуск в теннисном клубе Хароу. Саки был втянут в теннисный матч между Ненду и Хароу перед вступлением в клуб. Саки намеревался выбить мяч и проиграть, но случайно ударил так сильно, что мяч отлетел в сторону. Только что из тренировочного лагеря Саки встретил Чисата,
который был опьянен ядовитыми грибами. Ей пришлось есть ядовитые грибы, чтобы выжить, потому что в ее доме не было риса. Но почему-то Ненду тоже заинтересовался этим грибом. Сато пригласила Сики и Ненду в научный институт, где они должны были пройти тестирование на наркотики. Здешние аспиранты давали каждому лекарство неизвестного происхождения. После приема этого лекарства у Сики не возникло никаких проблем. Но тела Ненду и Чисато постоянно менялись. Сики обвинил аспирантов в том, что они давали яд его друзьям, но оказалось, что их тела были изменены из-за того, что они раньше ели ядовитые грибы. Кайду и Эрин взяли Сики на испытание мотоцикла, но у Кайду не было сил даже сесть на мотоцикл, а Эрин не могла запомнить дорожные знаки. Так что единственный человек, который может получить права на мотоцикл, это Сейки. В последний день летних каникул Какоми тащит Сёйки на свидание с собой, но она не ожидала, что Сейки приведет с собой ребенка от своего соседа. Из-за этого их свидание перестает быть романтичным. Какоми пригласила всех вместе сходить в ресторан, но неожиданно мальчик захотел пойти посмотреть на Супермена. Увидев, что Какоми хорошенькая, организаторы пригласили ее на главную женскую роль. Монстр и Супермен яростно сражались за Какоми, не заботясь о сценарии. Так что Сики играет Супермена, чтобы победить их обоих, заставляя Какоми влюбиться в него еще больше. В начале нового учебного года в школе, где учится Сейки, появляется богатый молодой человек по имени Мотори. В глазах Мотори ученики этой школы были не более чем отбросами общества. Но он поступил в эту школу только потому, что хотел пофлиртовать с Какоми. Во время обеда Мотори пришел спровоцировать группу Сейки, потому что они были ближе всех к Какоми. А Арон разозлился и подрался со своим телохранителем. Какоми немного растеряна, потому что в любом случае нелегко выйти замуж за такого богатого человека, как Мотори. Но прямо сейчас Какоми влюблена в Саки, поэтому она отклонила предложение Мотори выйти за нее замуж. Это его очень разозлило. Саки только что вернулся домой, как вдруг услышал, что его отца перевели на работу на Северный полюс. На следующий день в школе Кайду также сообщили, что вся его семья собирается переехать на Северный полюс. Так что они быстро поняли, что Мотори использовал деньги, чтобы заставить их покинуть Какоми. В ту ночь Саки телепортировался в дом Мотори, переодевшись супергероем. После угроз Мотори запаниковал и отправил все деньги, которые были в доме Саки. Но Саки было все равно, и он преподал ему урок. Мотори продолжал замышлять использовать деньги для подкупа друзей Саки. Но только идиот Нанду мог последовать за ним. Думая, что Нанду легко подкупить, Мотори пригласил его поесть в шикарный ресторан. Но неожиданно оказалось, что Нанду совершенно не заботит деньги Мотори. Даже если бы Мотори дал ему полный чемодан денег, он не стал бы приспешником Мотори. Разговаривая с Мотори на мосту, Нанду внезапно увидел тонущего ребенка. Увидев, как Нанду спасает ребенка, Мотори понимает, что за деньги нельзя купить все. Сегодня все вдруг стали избегать Сики и вести себя очень странно. Оказывается, они тайно устраивали вечеринку по случаю дня рождения Саки. Каждый член группы приготовил для Саки особый подарок на день рождения. Гера подарит Саки деревянную статуэтку, которую он вырезал сам. Чио и Какоми испекли торт в форме лица Саки. А Арон и Чисато записали, как некоторые знакомые поздравляют его с днем рождения. Кайдо пишет ему эмоциональное письмо, которое любого растрогает. Когда приготовления были завершены, все собрались в доме Саки, чтобы сделать ему сюрприз. Но тот, кто открыл им дверь, был отцом Саки. Саки использовал гипноз, чтобы заставить людей думать, что он – это он. Саки не хотел присоединяться к вечеринке, но не хотел обижать своих друзей, поэтому он заставил своего отца притвориться им. Однако отец вышел и посоветовал Саки присоединиться к вечеринке вместе со своими друзьями, потому что они все равно устроили эту вечеринку специально для него. Так что Саки сам присоединился к вечеринке со своими друзьями. На Рождество родители Саки не застали его дома. Они были счастливы, потому что думали, что он наконец-то смог пообщаться со своими друзьями. Но оказалось, что Саки хотел провести отпуск в тишине, поэтому он пошел в парк посидеть в одиночестве. Саки воспользовался ясновидением и увидел Кайдо на пути в парк, поэтому он создал ветер, чтобы помешать Кайдо, заставив его думать, что у него есть способность создавать ветер. По дороге к дому Саки Нанду случайно встретил Кайдо, так что когда они вдвоем шли к дому Саки, у Саки всегда возникало неприятное чувство. Затем они случайно встретили Какоми вместе с ее братом Мугами. Люди узнают в Мугами знаменитого актера и бегают за автографами. Саки только что воспользовался своей способностью телепортации, чтобы вернуться домой, как вдруг обнаружил, что все они уже сидят в его комнате. Несколько дней спустя Рита попросила Саки помочь ему пофлиртовать с соседской одноклассницей по имени Эйка. Но Саки надеялся, что этот парень сможет стать таким же честным человеком, как Хара. Поэтому Саки заставил его вступить в теннисный клуб вместе с Хара. Однако Саки рассказал, что у него все еще есть план, как помочь Рите заполучить Эйка. Рита была очень рада узнать, что Эйка также является членом теннисного клуба. Так что он был полон решимости сыграть хороший теннисный матч, чтобы продемонстрировать перед ней свой талант. Рита только начала матч, как его ударили теннисным мячом по лицу, потому что он продолжал пялиться на Эхо. На второй подаче мяч попал в слабое место соперника. Однако Рита по-прежнему была полна решимости не сдаваться и успешно провела отличный теннисный матч. Но после
После просмотра этого матча Эйка охладела к Рите, потому что Эйка нравятся только бесполезные мальчики, а хорошие парни ей совсем не нравятся. В кондитерской сейчас распродажа, поэтому Сёйки превращается в девочку, чтобы купить ее. Но Сёйки случайно встречает Какоми и своих одноклассников, которые мы тоже приходим сюда, чтобы съесть торт. Глядя на форму Сейки, они поняли, что Сёйки учится в той же школе, что и они. Поэтому девочки затащили его за стол вместе с собой. Сёйки старался говорить нормально, чтобы они его не узнали. Но Чиё внезапно упомянула, что Какоми влюблена в Сёйки, отчего она очень смутилась. Затем Сики случайно опрокинул школьный стол. Какоми видит тетрадь, в которой написано его имя. Но девочки подумали, что девушка перед ними сестра Саки, потому что они были так похожи. Сегодня годовщина свадьбы родителей Саки, и они хотят рассказать Саки о том, как они впервые встретились, хотя ему все равно. Оказывается, когда мать Саки подверглась домогательствам со стороны преступника, отец Саки бросился избивать этого парня, чтобы спасти ее. Эти двое влюбились друг в друга и вскоре поженились. Они рассказывали свою историю, когда Саки уже легла спать. На следующее утро, проснувшись, Саки вдруг увидел где-то свою спальню. Саки отправился в город и понял, что это место кажется ему знакомым. Но это было не то место, где он жил. Саки внезапно встречает Ненду, но не узнает его. Саки был удивлен, увидев свою мать в школьной одежде, стоящую неподалеку. Саки был потрясен, обнаружив, что он сам перенесся в прошлое. А человек с таким же лицом, как у Нанду, отец Нанду. Но родители Саки прошли мимо друг друга без каких-либо происшествий, как они и сказали. Саки внезапно осознает, что отец Нанду – тот самый бандит, который домогался его матери. Но Саки случайно заводит с ним разговор, который приводит к тому, что родительская встреча не состоялась. Саки должен заставить своих родителей полюбить друг друга, иначе он не родится. Саки подстрекал отца Ненду приставать к матери, а затем ждал, когда отец бросится спасать ее. Отец Саки сидел прямо там в кафе, но не осмеливался ничего предпринять. Так Саки понял, что его отец все это время хвастался, а на самом деле он был трусом. Вскоре друг отца Саки пришел навестить его. Саки боялся, что если отец Ненду забудет о своей матери, то он превратится в идиота. Поэтому Саки зашел к другу отца Саки и поспешно вынес его вон. Саки бросил своего отца на отца Ненда, отчего тот потерял сознание. Родители Саки сразу же влюбились друг в друга. Когда все закончилось, Саки пошел в свою спальню, чтобы вернуться в будущее. Но Саки по ошибке перенесли в постапокалиптический период. Внезапно он встречает Риту с волосами, собранными в конский хвост. Рита говорит Саки, что мир стал таким разрушенным из-за Третьей мировой войны. Но Саки не ожидал, что человек, который начал эту войну, его брат Кюсук. В то же время этот будущий Саки тоже умер по какой-то причине. Значит, некому было остановить Кюсука. После того, как Саки все понял, он полетел прямо к Кюсуку, к своему большому удивлению. Оказывается, что изобретение Кюсука привело к войне, но он сделал это не специально. Саки внезапно обнаруживает, что у Кюсука есть чрезвычайно современная машина времени. Так что Сики берет машину времени у своего брата, чтобы вернуться в свое время. Недавно в школе Сики появилась очень красивая девочка-первокурсница по имени Рифута. Но Сики обнаруживает, что у этой девочки точно такой же характер, как у Какоми. Рифута часто использует свою милую внешность, чтобы влюбить в себя мальчиков. Но при ближайшем рассмотрении Ненду кажется, что Рифута не так красива, как Какоми. Некоторые даже говорили, что Рифута была просто красивее обычной девушки, в то время как Какоми была богиней. Рифута был потрясен и побежал посмотреть, кто такая Какоми. Увидев Какоми, Рифута потерял дар речи от ее сияющей красоты. Как только Какоми вышла на улицу, мальчики даже не обратили на Рифуту внимания. Зная, что Рифута новая ученица, Какоми повела ее в столовую. Рифута была потрясена, когда увидела, что Какоми без макияжа, но уже была прекрасна как богиня. При покупке еды Какоми также получила большую миску лапши с морепродуктами, в то время как Рифуте дали только обычную лапшу. Так что Рифута в гневе убежала, поняв, что она не может сравниться с Какоми. На следующее утро люди внезапно распространили слухи о том, что Сики экстрасенс, заставив его думать, что его секрет раскрыт. Но оказалось, что Кайду распространил этот слух, чтобы одурачить людей, потому что сегодня 1 апреля, день дурака. Как только он увидел приближающегося Нену, Кайду обманом заставил его сказать, что с вершины Токийской башни вот-вот вырвется лазерный луч. Этот идиот сразу же поверил словам Кайду без единого сомнения. Сразу после этого Сики читал книгу, когда порыв ветра унес ее прочь, так что ему пришлось использовать свои силы, чтобы удержать ее. Кайду случайно увидел книгу, парящую в воздухе. Однако, когда Кайду рассказал эту историю всем, они подумали, что он лжет. Он выбежал на школьный двор, чтобы найти книгу. Тем временем Нанду принес камеру на крышу, чтобы запечатлеть лазер, о котором упоминал Кайду. Но Нанду уронил камеру на голову Кайду, так что Сейке пришлось отвести ее в сторону. На этот раз и Кайду, и Нанду рассказали всем о странных событиях. Видя, что им никто не верит, двое мальчиков решили попробовать сбросить камеру с крыши еще раз. Но камера разбилась, к большому разочарованию всех.
Нанду подозревает, что Кайду солгал о том, что с вершины Токийской башни стреляли лазерами. Но, к счастью, Сики выстрелил лазерным лучом в небо с вершины Токийской башни, чтобы помочь ему. В сезон цветения многие люди страдают аллергией на пыльцу. У Сейки тоже аллергия на пыльцу, и он постоянно чихает, что приводит к повреждению мебели в доме. Папа Сейки только что купил набор для гольфа, но Саки его взорвал. Он дал Саки таблетку от аллергии, чтобы тот не чихал. В то утро Саки пришлось надеть маску, чтобы пойти в школу, и он уже собирался принять лекарство, когда Ненду заставил его посмотреть, как он чихает. Из-за того, что Саки не принял лекарство вовремя, он чихнул и испортил лекарство. Саки уже собирался бежать за лекарством, когда Ненду внезапно показал ему букет цветов, заставив его в панике убежать. Видя, что Ненду все еще преследует его, Саки пришлось сбить его с ног. Сразу после этого Саки случайно чихнул и взорвал целую стену, привлекая всеобщее внимание. Поэтому он выдул пыльцу, чтобы закрыть всем глаза, и быстро восстановил стену. Мальчик собирается признаться Рифуте, когда внезапно замечает красоту Какоми, что очень злит Рифуту. Рифута обнаружил, что Какоми часто разговаривала с Сики. Как только появилась Какоми, мальчики покинули Рифуту и сразу же стали ее поклонниками. Но когда она узнает, что Какоми собирается навестить ее, Рифута приходит в восторг и забывает, что они соперники. Рифута пыталась нормально поговорить с Какоми, но ей это совсем не понравилось. Она вдруг сказала, что тайно влюблена в Саки, отчего лицо Какоми побледнело. Она с радостью осознала, что Какоми тайно влюблена в Саки, что также является ее слабостью. Она решила пофлиртовать с Саки, чтобы отомстить Какоми. Но Саки раскрыла ее заговор. Однако Саки все равно будет притворяться, что ему нравится Рифута, чтобы Какоми больше не преследовала его. Сразу после того, как Рифута признался Саки, Саки быстро согласился. Рифута была очень счастлива, потому что это был первый раз, когда она выиграла у Какоми после того, как ее унизили. Но внезапно Рифута обнаружила, что Саки очень красив, и это ее немного смутило. Помимо того, что Саки может читать мысли людей, он также может общаться с животными, так что он узнал, что некоторые животные выглядят мило, но их мысли очень злые. Сегодня Сики посчастливилось встретить самоуверенного хомячка, который потерял своего хозяина. Хомячок заставил Сики найти способ вернуть домой такое милое создание. Но Сики проигнорировал его и ушел, что заставило его поспешно понизить голос и извиниться перед ним. Однако Саки никак не мог найти своего хозяина, и хомяк попросил Сики позволить ему пожить в его доме. Но тот сразу же отказался. Появляется прежний высокомерный кот и смеется над хомяком. Но хомяк дает коту понять, что в настоящее время принято держать хомяков, а не кошек. Кот сказал, что знает, где находится дом хомяка, но не хочет раскрывать его, поэтому хомяку пришлось притвориться жалким, чтобы побудить глупого кота помочь. Вскоре кот показал Сики, как вернуть хомячка домой. Хомячок заплакал, когда увидел своего хозяина. Но ему было очень жаль, что родители купили его хозяину нового хомячка. На следующее утро Саки отвез хомячка в школу, чтобы найти ему нового хозяина. Увидев, что Харуо показался ему человеком, заслуживающим доверия, Саки отдал его ему. Харуо принес хомячка домой и хорошо его кормил, но он часто заставлял хомячка тренироваться как сумасшедшего, что делало его невыносимым. Затем Саки отдал хомячка Кайдо. Однако у этого парня всегда опасное выражение лица, которое заставляет хомячка жить в страхе. Затем Саки отдал хомячка Чио. Хомячок почувствовал себя немного увереннее, когда увидел, что его новая хозяйка симпатичная девушка. Но хомячок никак не ожидал, что Чио заставит его надеть кукольную одежду и слушать ее истории до утра. Сики отдает хомячка Какоми, но в ее семье есть кошка. Не имея другого выбора, Сики отдала хомячка идиоту Нанду. Хомячку было очень страшно находиться рядом с этим идиотом. Но оказалось, что когда Нанду был маленьким, он тоже растил хомячка, так что он хорошо понимал, как его растить. Нанду приготовил очень чистую клетку, что тоже удивило хомячка. Так вот, с тех пор хомячок решил жить с Нанду. Мальчики пригласили Саки погулять с ними на выходных. Мотори услышал это и похвастался, что в эти выходные он отправится на корабле на прогулку по пляжу. Аарон раздражен и умоляет Мотори потопить лодку. Однако Мотори сказал, что отпустил бы их с собой, если бы они могли пригласить Какоми, что привело бы их в восторг. Какоми сразу же согласилась, так как предполагала, что Саки тоже присоединится к поездке. Чисата попросила поехать с ними, когда узнала, что Мотори будет полностью спонсировать поездку. Шио тоже хочет присоединиться к ним, потому что она хочет найти возможность сблизиться с Кайдо. Хотя все были в восторге от поездки, Сики совсем не хотел ехать, но он никак не мог отказаться. В ту ночь они были поражены, увидев гигантский корабль Мотори. Мотори скрыл тот факт, что корабль был поврежден в нескольких местах. Но у семьи Мотори теперь была только весельная лодка, так что он все равно решил воспользоваться этим кораблем. Сики только ступил на борт корабля, как почувствовал множество предупреждающих знаков, предвещающих несчастье. Натари повел всех на экскурсию по внутренностям корабля. Но Кайду внезапно заболел морской болезнью, поэтому Чио осталась рядом с ним и заботилась о нем всю ночь. Однако, как только Кайду
Кайду проснулся, он внезапно увидел их всех на пляже. Оказывается, корабль Мотори потерпел аварию, и всех их выбросило на необитаемый остров. Но, к счастью, вместе с ними на остров попали еда и вода. Поэтому они решили дождаться прибытия спасателей. Прошлой ночью, после того, как Кайду заболел морской болезнью, Чисата пошел в кладовую, чтобы перекусить. Сёйки тоже страдал от морской болезни, как и Кайду, хотя он очень сильный экстрасенс. После этого всем пришлось отвезти Сейки обратно в комнату, чтобы он отдохнул. Какоми хотел, чтобы Сейки спал спокойно, поэтому снял с его головы антенну. Энергия Сейки вышла из-под контроля и разрушила корабль. Однако все находившиеся на борту были в безопасности, потому что Сейки вовремя пришел в сознание и попытался вернуть их на корабль. Сейки использовал телепортацию, чтобы отправить их вместе с едой на необитаемый остров, но из-за того, что его сила вышла из-под контроля, он случайно телепортировал их на остров в Южной Америке. Сики боялся, что если он внезапно телепортирует всех домой, то его сверхспособности раскроются. В ту ночь Сики улетел домой спать, в то время как его друзьям пришлось ночевать на необитаемом острове. После 2 дней отсутствия спасательного корабля Кайду впал в пессимизм. Он думает, что люди будут убивать друг друга ради еды. Мотори умирает с голоду, потому что не хочет есть дешевую еду. На глазах у всех появилась змея, и кто-то ее убил. Они узнали в этом человеке Чисата, одетого в костюм аборигена. Чисата раздал всем по мешку с едой и отправился в лес, чтобы продолжить охоту. Но в этом мешке полно ядовитых грибов и какого-то отвратительного дикорастущего растения. Они обнаружили, что с тех пор она съела все их запасы еды. В разгар отчаяния все вдруг увидели, как к берегу прибивает консервы. Оказалось, что Сики телепортировался обратно в город и потратил все свои сбережения, чтобы купить всю эту еду. Идиот Нанду внезапно предложил всем сделать плот, чтобы вернуться домой. Сики подумал, что поскольку все были в море, он мог бы использовать телепортацию, чтобы незаметно доставить их всех поближе к Японии. Сики купил кое-какие инструменты и выбросил их на пляж к всеобщей радости. После того, как все инструменты были собраны, все быстро начали строить плот. Тем временем Мотори до сих пор ничего не ел, так что он борется с чувством голода. Он также отказывается сотрудничать с людьми. Вскоре после этого Кайдо случайно обнаружил, что Чисата крадет их еду. Они поняли, что она все больше и больше похожа на женщину-аборигенку. Какоми пришлось использовать пакет с закусками, чтобы уговорить Чисата снова стать современным человеком. Работа у всех идет очень гладко. Саки тайком засунула в плот несколько железных прутьев, чтобы сделать его прочнее. Поскольку Мотори уже 2 дня ничего не ел, он был так голоден, что даже не мог стоять. Друзья посоветовали ему есть консервы, но он сказал, что скорее умрет, чем будет есть дешевую еду. Тем не менее, они все равно дали ему упаковку лапши быстрого приготовления. Несмотря на это, Мотори по-прежнему отказывался прилагать усилия, чтобы помочь всем, а просто сидел и руководил как босс. Сики планировал, что после того, как все сядут на плот, он воспользуется телепортацией, чтобы вернуть их обратно в Японское море. Но Мотори внезапно предложил всем разделиться на 2 группы. Одна группа поднимется на плот, а другая останется на острове, потому что он считал, что достаточно одной группе вернуться на берег и вызвать спасательную шлюпку, чтобы спасти остальных. Они все еще не решили, кто покинет остров, а кто останется. Поскольку для группы было опасно покидать остров, все решили, что мальчики лучше подойдут для этого. Мотори попросил разрешения остаться с девочками, но они отказались. После недолгого обсуждения они были разделены на 2 группы, вот так. В ту ночь они также закончили строительство плота. Саки чувствовал, что разделение разрушит его планы. На следующее утро все были удивлены, увидев, что все тело Саки перепачкано. Они готовились подняться на борт плота, когда, к их удивлению, внезапно появились спасатели. Оказалось, что Саки не спал всю ночь, создавая новый остров недалеко от Японского моря. И он телепортировал всех на этот остров, а затем вернулся на берег, чтобы уведомить спасателей. Несколько дней спустя новость о том, что Сики и его друзья оказались на необитаемом острове, быстро распространилась по всей школе. Кайду хвастался, как он спас всех с необитаемого острова. Каждый год во 2-м семестре в класс Сики обычно переводится новый студент. У мальчиков потекли слюнки, когда они узнали, что новой студенткой стала красивая девушка по имени Микото Эйра. Микото представилась и сказала, что она хорошо разбирается в предсказаниях судьбы. Так вот, на перемене Чио робко попросила Микото предсказать ее личную жизнь. Микото взяла ведро с водой и опустила в него ластик. Она предсказывает, что Чио останется одна на всю оставшуюся жизнь, из-за чего она убежала в слезах. Прочитав мысли Макото, Сики узнает, что она действительно разбирается в гадании. Так вот, Сики уверен, что Макото тоже экстрасенс, но не такой сильный, как он. Сразу после этого Чисата попросила Макото помочь ей найти ее отца, который скрывался от долгов. Макото приняла очень странную позу и рассказала, что отец Чисата в настоящее время скрывается в Африке. Оказалось, что странные ритуалы Макото были просто забавой, на самом деле в них не было необходимости. Макото показала, что она также может видеть энергию других людей. Она знает, что ее будущий муж учится в этой школе, у него розовые волосы и его инициалы Скей. Услышав это, Сики побледнел и понял, что скорее всего будущий муж Макото – это он.
На следующее утро, услышав, как люди говорят, что Макото экстрасенс, Аарон рассмеялся, потому что не поверил в это. Но Макото видел энергетическую ауру Аарона, и было легко понять, что он бывший преступник. Она также заявила, что энергия Кайдо равна энергии белки, что разозлило его настолько, что он заплакал. Макото был поражен, увидев энергетическую ауру Кокоми, а энергия Кокоми принимает форму крыльев, которые делают ее похожей на ангела. Зная, что Макото может видеть энергии других людей, Сики решает раскрыть их все. Но как только он телепортировался в школу, Макото внезапно перестал видеть энергию других людей. Сики понимает, что когда он улетает, Макото может видеть энергию других людей, как обычно. Оказывается, энергия Сики настолько велика, что он может маскировать энергию других людей, когда находится рядом. С момента рождения Кокоми до тех пор, пока она не выросла, ее красота всегда привлекала людей. Богатые мужчины или талантливые ученые, должно быть, тоже влюбляются в эту красоту. Но Кокоми тайно влюблен в Саки, потому что его никогда не завораживала ее красота. Кокоми как раз собирался пригласить Саки куда-нибудь выпить, когда тот взлетел в небо, чтобы спастись. Так что Кокоми использовала технику дыхания ангела, чтобы заманить мужчин помочь ей. Кокоми попросила их найти Сейки, пока она неторопливо пила воду в кафе. Но все искали Саки более 30 минут и так и не смогли нигде найти. Оказалось, что Сейки воспользовался своей невидимой силой и пил воду прямо на глазах у Кокоми. В последнее время Макото часто посещает людей с инициалами Скей, чтобы найти своего будущего мужа. Но Сики знал, что этот человек, скорее всего, он сам, поэтому он всегда старался избегать Макото. Она до сих пор не выяснила, кто ее вероятный будущий муж, и каждый раз, когда Сики рядом, Макото больше не может видеть энергию окружающих. Но Чио правильно догадалась, что у мужа Макото, вероятно, было много энергии, поэтому Чио сказала Макото встать на крыше и наблюдать издалека. Именно в этот момент они вдвоем увидели, как Саки выходит из ворот. Но энергия Саки охватила всю школу, так что они все равно ничего не могли разглядеть. Саки быстро вычеркнули из списка ее будущих мужей. Когда начало темнеть, Макото внезапно увидел, как на лице Чио появились признаки смерти. Как только она это сказала, перила, на которые опиралась Чио, сломались, в результате чего она упала, но Саки внезапно бросилась ей на помощь, к большому удивлению Макото. Саки воспользовалась телепортацией, чтобы вернуться на крышу. Так что Макото не мог понять, что произошло. Саки сказал Макото, что на самом деле он экстрасенс. Чтобы доказать это, Саки завязал ложку бантиком в присутствии Макото. Но Саки просит Макото держать это в секрете. После того, как Чио пришла в сознание, Макото все еще видела признаки смерти на ее лице, поэтому Микото пошла домой с Чио, в то время как Саки наблюдала за ними издалека. Макото может только предсказывать судьбы других, но не может изменить их. Сразу после этого Чио внезапно отравилась, потому что утром случайно съела немного рыбы фугу, приготовленной Чисато. Макото был в панике, когда появилась Саки и мгновенно вылечила Чио. К удивлению Макото, водитель грузовика уже задремал и направился прямо к Чио, но Саки уже телепортировался внутрь грузовика и остановил его на обочине дороги. К этому времени Макото уже могла быть уверена, что Саки ее будущий муж. Несколько дней спустя Ненду пригласил Кайду и Саки в цирк посмотреть выступление своего отчима. Его отчима зовут Наканиши. Саки очень волновался, потому что знал, что Наканиши был фальшивым фокусником. Вскоре после этого Саки внезапно увидел, что Наканиши серьезно ранен. Оказалось, что лев напугал его настолько, что он упал навзничь, ударившись головой об пол. Поскольку Наканиши больше не мог стоять на ногах, он попросил Саки выступить для него. Несмотря на то, что он этого не хотел, Саки все равно нарядился клоуном и вышел на сцену. Саки использовал свои сверхспособности, чтобы немного повеселить публику. Когда выступление Саки только что закончилось, он увидел, что в цирке произойдет очень серьезный несчастный случай. Так что он останется здесь, чтобы предотвратить этот несчастный случай. Как раз в этот момент Сики увидел молодого человека, который собирался прокатиться на одноколесном велосипеде по канату. Сики испугался, что он может стать причиной несчастного случая. Поэтому Сики взял его велосипед и выступил от его имени. Следующим был чрезвычайно опасный трюк в воздухе. Сики участвовал в этом представлении ко всеобщему изумлению. И, наконец, представление со львом. Глядя на лицо укротителя, Сейки понял, что этот лев был чрезвычайно свирепым. Но как только Сейки испустил ужасную убийственную ауру, он тут же превратился в милого кота. Отдохнув, Наканиши отправился за кулисы, чтобы поблагодарить Сейки. Пока они разговаривали, потолок обрушился на зрителей. Однако Сейки быстро уменьшил вес бетонных блоков, так что никто серьезно не пострадал. В конце концов, ему удалось предотвратить несчастный случай в цирке. Сегодня Сейки и его родители возвращаются в свой родной город, так что дедушка чувствует себя очень счастливым. Но когда позвонил отец Сейки, его дедушка сразу же повесил трубку, потому что ему не понравился этот зять. Как только он узнал, что звонит Сейки, он тут же схватил трубку. Но звонивший ему человек был мошенником, выдававшим себя за Сейки. Удивительно, но он все еще верит, что мошенник – это Сейки. Мошенник сказал, что он задолжал 4 миллиона иен за мобильную игру. Он хочет, чтобы дедушка отвез деньги на вокзал. Дедушка быстро забрал деньги и поехал на вокзал.
потому что думал, что мошенником был Сики. Когда семья Сики приехала, они обнаружили, что дедушку обманули. Так вот, Сики телепортировался в машину своего дедушки, что очень встревожило его. Когда дедушка узнал, что его обманули, он пришел в ярость и захотел выяснить личность мошенника. Отправляясь в пункт выдачи денег, мошенник просто оставил там телефон и позвонил дедушке. Саки использовал свои способности Эспура, чтобы найти дом мошенника, но когда они добрались туда, то обнаружили только магнитофон и никого там не было. Вскоре после этого Саки вернулся к дедушке, и они были удивлены, обнаружив, что тот, кто обманул дедушку, был Кюсук. Однако дедушка тоже любил Кюсука, поэтому не ругал его. Все, кроме Сики, были очень рады снова увидеть Кюсука. Дедушка притворяется, что ему холодно, но на самом деле он счастлив, что оба его внука здесь. Даже когда он ужинал со своими двумя внуками, он чувствовал, что даже если бы он умер сейчас, у него не было бы никаких сожалений. Бабушка внезапно предложила всей семье пойти на фестиваль вместе, потому что давно не собиралось так много людей. Дедушка очень хотел погулять со своими двумя внуками, но, к сожалению, в их машине не хватило места. Фусук попросила Сики посидеть у дедушки на коленях, как в детстве. Это так потрясло его, что он упал в обморок. Вскоре все вместе отправились на фестиваль, пока дедушка отдыхал дома. Сики не знал, о чем думал Кюсук, потому что он всегда носил устройство, блокирующее его телепатические способности. Сики задавался вопросом, почему Кюсук вернулся в свой родной город. Все были удивлены, услышав, что Кюсук окончил университет. Поэтому он решил вернуться в свой родной город, чтобы жить с бабушкой и дедушкой. Дедушка только что услышал эту новость и был шокирован во второй раз. Несколько дней спустя отец Сики попросил его передать посылку Кюсуку, живущему в сельской местности. Когда Сики как раз телепортировался обратно в свой родной город, за ним внезапно погнался беспилотник. Он вбежал в деревню и увидел, что здешние старики пользуются современными технологиями. Оказывается, Кюсук создал эти машины, чтобы сделать жизнь пожилых людей более удобной. Сики видел, что в действиях Кюсука не было ничего плохого, поэтому он не вмешивался в его работу. Кюсук также сделал своему дедушке механическую броню, которая помогала ему поднимать сотни фунтов веса. Но Сики обнаружил, что Кюсук управлял броней только издалека. Сики был потрясен, узнав, что их бабушка находится в резервуаре с химикатами. Но на самом деле это всего лишь аппарат, который помогает коже людей выглядеть моложе. Затем Сики отдает упаковку Кюсуку, и Кюсук случайно роняет ее. Люди случайно видят, что внутри. Оказывается, Кюсук пытается собрать армию в этой деревне, чтобы уничтожить Сайки. Когда план был раскрыт, Кюсук быстро сбежал. Несколько дней спустя Макото ждала его в любимой пекарне Сайки, потому что знала, что он часто посещает это место. Когда Сайки прочитал ее мысли, он понял, что она вот-вот признается. Рита случайно проходила мимо и была удивлена, когда впервые увидела Сайки, встречающегося с девушкой. Но еще больше Макото удивился, узнав, что Рита была экстрасенсом и могла общаться с духами. Однако эти двое внезапно бросили вызов друг другу, чтобы выяснить, кто из них второй по силе экстрасенс в школе. Сики внезапно закричал, когда увидел таракана, потому что боялся насекомых. Накато и Рита соревновались, кто первым убьет этого таракана. Но хозяин внезапно решил забить таракана до смерти, так что на этом их соревнование закончилось. По случаю Нового года Какоми идет в дом Сайки, чтобы поздравить его с наступающим Новым годом, и случайно встречает старшего брата Саки, Кюсука. Вскоре после этого Кюсук привел ее в дом, чтобы поприветствовать родителей Саки. Она спросила о сестре Саки, которую Саки переодел. Семья Саки понимает, что это Саки, поэтому они говорят, что его сестра учится за границей. Саки неожиданно просит Какоми сходить в храм на удачу, заставляя ее думать, что она действительно нравится Саки. Но на самом деле Саки не хочет, чтобы Какоми находилась рядом с его беспокойным братом. Однако Кюсук просит пойти с ними, к большому неудовольствию Саки и Какоми. Какоми была смущена, когда Кюсук спросил ее, встречается ли она с Саки. Но Кюсук внезапно сказал, что кто-то вроде Какоми недостоин Саки, заставив ее застыть на месте. Какоми теперь понимает, что Кюсук тоже не очарован ее красотой. Какоми отомстила Кюсуку, используя технику уровня ангела, чтобы заманить окружающих мужчин и сбить его, так что ему пришлось держаться самолета, чтобы спастись.